Вы смотрите новости, в студии Иван Лазаренко. Здравствуйте и коротко о главных темах этого выпуска. Уборка снега с улицы Дворов, реконструкция объездного шоссе и ремонт социальных объектов. Глава региона ознакомился с ходом выполнения поставленных задач перед столичными властями. Активисты Общероссийского народного фронта по доброй традиции поздравили многодетных матерей с наступающим праздником. Расскажем, как работают больницы в эти праздничные и выходные дни. Более 266 тысяч тонн груза должны завезти в северные и центральные районы республики до закрытия автозимников, что составляет 35% от общего плана. Первый зампред правительства Якутии Алексей Колодезников поручил продолжить ускоренными темпами завоз, а также взять под контроль качество угля, отгружаемого с разреза Джабари-Кихая. Как сообщил зампред Госкомитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения Дмитрий Местников, на 4 марта завезена 501 тысяча тонн. Это 65,3% от плана. Отмечается, что перевозки угля в Новоемиконском и Тампонском районах отстают из-за поломки техники на угольном разрезе от Джабари-Кихая. И чтобы исключить риски, было принято решение о частичном замещении угля на уголь Зырянского разреза. Четырехполосная дорога с разделительной полосой, тротуарами и велодорожками по обновленному окружному шоссе жители Якутска смогут проехать уже в этом году. Во сколько обойдется капитальный ремонт и на какой стадии сейчас объект, узнали наши коллеги. С потеплением погоды тяжелая техника работает практически круглые сутки. Капитальный ремонт окружного шоссе начали в прошлом году в рамках национального проекта «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Глава республики Айсей Николаев решил лично ознакомиться с ходом дорогостоящих ремонтных работ. На обновление и улучшение данного объекта предусмотрено 832 миллиона рублей. Выполнены работы по переустройству сетей ЛЭП, сетей газоснабжения. Практически половина земляного полотна расширена, подготовлена для укладки асфальтобетонной смеси. И хотелось бы сказать, что в целом отставаний по графику не имеется. На сегодняшний день приступили к работе по переукладке водопропускных труб, сетей водоснабжения. И в этом году в течение строительного сезона работы будут завершены по данному объекту. Далее Айсей Николаев оценил масштабы вывозимого снега на полигон города. Как он отметил, в этом году власти Якутска вывоз начали своевременно, и таких потопов, как в прошлом году, мы уже не увидим. Здесь остается открытым только вопрос решения предписания, выданного Роспотребнадзором городским властям. По действующему законодательству часть полигона должна иметь твердое бетонное покрытие для обеспечения экологической безопасности. У нас есть вопросы со стороны Роспотребнадзора. Это предписание, мы понимаем, что его нужно устранять, делать. Сегодня проектная сметная документация есть, и требуемая сумма около 400 миллионов рублей. Здесь мы должны отработать совместно с Министерством ЖКХ. Сегодня с Дмитрием Дмитриевичем мы на эту тему разговаривали. Задача ясна, будем работать. Глава республики не ограничился объездом объектов капитального ремонта и коммунальной инфраструктуры. Следующей точкой стали уже социальные объекты – детский сад и школа в 203-м микрорайоне. Школа 203 микрорайоне, она уже практически готова. Сейчас идет оформление образовательных лицензионных документов. Уверен, что с 1 сентября школьники 203 микрорайона сюда придут. Сейчас идет как раз вопросы комплектования штатов, еще раз говорю, оформление разрешительных документов. Вся работа будет, на мой взгляд, вовремя закончена. И еще раз говорю, что важнейшая проблема для 203 микрорайона – это как раз появление новой школы. Можно сказать, что уже эта проблема уже не существует. Также в этом году заработает первый в Якутске детский сад, построенный специально для детей с ограниченными возможностями здоровья. И уже в ближайшее время данный детский сад примет первых воспитанников. Дмитрий Тымыров, Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Якутск.
Обманутые дольщики в Якутске получают компенсации. 47 граждан, которые в 2014 году вложили свои средства в строительство многоквартирных домов в микрорайоне Ильинка и не дождались своих квартир, в ближайшее время получат выплаты. На эти цели в Фонде защиты прав дольщиков предусмотрено 88 миллионов рублей. Напомню, что между правительством Якутии и фондом подписаны соглашения о софинансировании мероприятий, направленных на восстановление прав дольщиков. Речь идет о более чем 570 пострадавших участников долевого строительства, которые вложили деньги в покупку жилья в 9 домах у 5 застройщиков. 38 новых случаев коронавирусной инфекции выявлено за последние сутки в Якутии. Так, в Якутске 28 случаев, а в Мирнинском и Тампонском районах по 3, в Алданском, Мегино-Кангаласском, Намском и Сунтарском районах по 1 случаю. За сутки лабораториями проведено 1770 исследований на коронавирусную инфекцию. Что касается вакцины, то в республику поступило всего 56 412 доз против COVID-19. Использовано 95%. Первую вакцину получили 53 177 человек, вторую – 25 450 человек. С 6 по 8 марта этого года терапевтические и педиатрические отделения будут работать ежедневно. Прием в поликлинике дежурного врача-терапевта и педиатра будет вестись с 9 до 15 часов. Обслуживание вызовов, пункты вакцинации и прием вызовов врача на дом также принимаются ежедневно с 9 утра до 15 часов. Телефоны медицинских учреждений сейчас на ваших экранах. Отмечу, жители районов обращаются в центральные районные больницы своих улусов или в учреждения здравоохранения своих сел и поселков. Детское отделение травмпункта проводит прием круглосуточно, все дни, без выходных и праздников в педиатрическом центре Национального центра медицины по адресу Сергеляхское шоссе, дом 2. Травмпункт для взрослых работает круглосуточно, все дни, без выходных и праздников по адресу улица Петра Алексеева, 64/1. Станции скорой медицинской помощи города Якутска и районов республики работают круглосуточно, без выходных и праздничных дней. Номера для вызовов 03 со стационарных телефонов, 103 с сотовых. Также скорую медпомощь можно вызвать по единому номеру вызова экстренных служб 112. В преддверии 8 марта активисты Общероссийского народного фронта по доброй традиции поздравили многодетных матерей. Всего 8 семей с приемными детьми получили подарки и продукты питания. В семье Курчатовых, проживающей в микрорайоне Марха, 10 детей, 7 из них несовершеннолетние. Минувшим днем Елизавете Юрьевне вручили нагрудный знак «Материнская слава» 3-й степени. Как подчеркнули представители Общероссийского народного фронта, среди многочисленных праздников Международный женский день особо почитаем. Ведь в этот день в первую очередь мы должны воздать должное материнскому труду, отметили они. Мы хотим объехать сегодня многодетных семей и поздравить матерей, женщин, которые воспитывают своих детей. И выбрали мы в этот день особенно это тех многодетных семей, у которых приемные дети. Вы знаете, сейчас очень трудно растить детей. И вообще многодетная семья – это люди, женщины, ну, я бы сказал, совершают подвиг, они герои. И в этот день мы хотим вручить им подарки, продукты. И, конечно же, женщинам должны быть цветы. Всех дорогих женщин от имени Всероссийского народного фронта поздравляю с наступающим праздником. Здоровья вам и всех благ. Образы мамы как символа добра, материнской любви в мировой литературе. Сегодня в смарт-библиотеке Якутска состоялось открытие фотовыставки «Мама в книге». В экспозицию вошли кадры по всем 30 отснятым произведениям. Также представлены работы фотоконкурса, в котором могли принять участие все желающие. Всего для проведения данного фотопроекта в ходе публичных обсуждений было направлено 37 предложений. Обсуждения проходили в онлайн-формате с участием и детей, и взрослых. По итогам голосования на сайте централизованной библиотечной системы города Якутска были выбраны 10 образов мам из разных литературных произведений. Идея проекта – подчеркнуть роль матери для ребенка. По исследованиям разных социологических служб сейчас сократилось количество семей, которые постоянно читают своим детям книги, ну, на ночь, например, да? Это около 70% из всех семей, и это показывает то, что читать в семье стали мало, уменьшается количество книг в домашних библиотеках,
Безусловно, читают родители самостоятельно, например, через электронные источники, но мало обсуждений именно с детьми. Как известно, женщины – это прекрасный, но отнюдь не слабый пол. Они давно освоили все профессии, в том числе требующие силы, выносливости и выдержки. Жительница Алдана Татьяна Каретникова, водитель такси, пассажиров возит уже 12 лет. С наступающим женским днем королеву дорог поздравили наши коллеги. Из отдаленного микрорайона на противоположный край города к поликлинике для таксистки Татьяны Каретниковой не длинный путь, а просто очередная поездка с пассажиром. Алексей водительнице знаком. Она подвозила его не раз. Класс, профессиональный водитель, знает, выступает, соблюдает правила движения, все четко, все хорошо, доволен, очень ей. Впервые за руль Татьяна села в 7 классе. У подружки папа был инструктором по вождению, а зам водительского дела он обучал девчонок на «Жигулях». В 1995 году Татьяна получила права и приобрела свою первую машину. Для семьи автомобиль всегда был незаменимым помощником, а позднее стал еще и кормильцем. 12 лет назад, когда сынишка только собирался в 1 класс, Татьяна сменила сферу деятельности и стала таксисткой. Куда кардинально с бухгалтерии уйти в такси? Просто передислокация предприятия. Подумала, смотрела, думаю, да попробую. 250 километров в день – такова рабочая норма Татьяны. На линию она выходит в 6 утра. На улицах еще спокойно, а через час будет много и заказов, и машин. Днем, когда люди добрались на работу, в школы и в детские сады, Татьяна заедет на заправку. Бак должен быть полным. Работу таксистка заканчивает после вечернего часа пик, когда большинство жителей уже вернулись домой. С Татьяной мы ездили часто. Она всегда как добрая знакомая, с чувством юмора. Знаю, что ездит очень хорошо. Большая часть спешащих по делам жителей Татьяне хорошо знакома, а вот плохие пассажиры не попадались. Земляки охотно рассказывают водительнице новости. Татьяна делится своим жизненным опытом. Обмен кулинарными рецептами, обсуждение достоинств и недостатков автомобильных марок, оживленная беседа на самые разные темы завязывается практически с каждым пассажиром. При нас рождаются, при нас в садик идут в школу, женятся, при нас уходят из жизни. И, конечно, когда смотришь, нету того или другого пассажира, и вот прям вот переживаешь. В городе таксистке знакомы все проулки, короткие пути и парковочные места. В основном Татьяна возит пассажиров по Алдану. Междугородние заказы сейчас редки. В близлежащие поселки, на участке старательских артелей и в Томот люди начнут ездить с наступлением тепла. Трасса не менее любима Татьяной, чем город. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. Сегодня в Якутии отмечают День оленевода. Накануне в Нерюнгри состоялось торжественное возложение цветов к памятнику «Идущие поперек хребтов». Подробности в сюжете наших коллег. В этот день возле памятника собрались благодарные потомки каюров-оленеводов, чтобы отдать дань памяти и уважения коренному населению Южной Якутии эвенкам, их значительному вкладу, внесенному в промышленное освоение территории. Тем, кто в годы становления и формирования Южно-Якутского территориально-производственного комплекса трудился рядом с геологами, выполняя роль проводников, помогал не только открывать клады родной земли, но и учил выживать в суровом климате, предостерегал от опасностей. Дорогие нерюнгринцы, спасибо большое, что вы пришли на наш праздник. Праздник – это память каюров, которые проложили дорогу к недрам. Каюры – это люди большой буквы. Мы поздравляем всех с праздником Днем оленевода. На мероприятии прозвучали слова благодарности не только в память каюров-первопроходцев, но и тем людям, кто и сегодня бережно хранит традиции национальной культуры эвенков, а также поздравления с национальным праздником Днем оленевода. А сегодня я хочу вам сказать, что вот наши духи встречают нас, видите как, таким вот ветром. И это очень хороший знак. Поэтому хочу пожелать вам тепла, домашнего уюта, всем крепкого здоровья. И чтобы в нашем районе всегда мы жили дружно и счастливо. Всех с праздником, процветания нашему району. Якутия – уникальный край. Природа щедро наделила эту суровую землю своими сокровищами. Каюры-оленеводы внесли огромный вклад в освоение богатств недр Южной Якутии. С этого года все мероприятия, посвященные Дню оленевода, будут начинаться у памятника «Идущие поперек хребтов». Ирина Кичигина, Вадим Барашков, Нерюнгри.
Вы смотрели новости. Еще больше информации на наших официальных сайтах yak24.ru и nvk-online.ru. Берегите себя.